Приветствую всех, кто смотрит. Так, сегодня начинаем прохождение Satisfactory. Это крафтовая, так сказать, игрушка. Так, сюжет игры таков, вкратце. Почти разорившаяся компания отправляет своего специалиста на другую планету добывать ресурсы, материалы в основном. То есть необходимо будет построить целую фабрику по переработке ресурсов в материалы. Включим новую игру. Нам предлагают выбор. На выбор три точки высадки. Карта здесь единая. То есть это лишь разные регионы. Из одного в другой, в принципе, можно добраться пешком, если знать, где они находятся, при желании. Или доехать на чем-нибудь. Так, начнем, пожалуй, ну, на самый стандартный, на самый первый. Поехали. Игра локализована, ну не совсем, не полностью еще, есть части непереведенные. Ну и также озвучивать все, что говорят, я не буду, можно будет почитать. Attention, Pioneer. The following instructional video is a summary of your impending duties as an exoplanetary pioneer for Fixit Incorporated. Fixit pioneers have three cyclical assigned pillars of work to ultimately accomplish project assembly. Use provided blueprints to build the necessary buildings. Chart the planet and gather resources to provide desired results and improve your infrastructure. Make sure to report any unusual discoveries to R&D for analysis. Expand your factories, outposts, and pipelines through automation and augmentation. That's it. Get to work and be effective. Warning, planetfall imminent. Please remain seated during full procedure. Atmospheric entry in 5, 4, 3, 2, 1. Planetfall procedure initialized. Planetfall complete. Please ensure the integrity of your multi-purpose exploration suit is at 100%. Remember, efficiency first. Godspeed.
небольшой рассинхрон по звуку. Welcome to Planet Massage 2 ABB, your designated sector in the binary star system of Akicha. I am Ada, also known as Artificial Directory and Assistant, tasked to support pioneers, such as you, in their mission. You are the third of your sector to survive planetfall. Congratulations. Note. Objective-based introduction initialized. Welcome to onboarding. First objective. Please dismantle the drop pod. The resulting materials will be repurposed to construct a habitat and utility base, from now on referred to as the hub. Note. Fixit Incorporated is cost-effective and efficient. We do not waste. Небольшой рассинхрон по звуку и небольшие подтормаживания. Это вызвано у меня неофициальная версия, это вызвано патчами, но ничего страшного. Итак, первое, что нам нужно сделать, разобрать нашу капсулу на запчасти. Получили детали хаба. Second objective. Please ensure you have your Fixit Incorporated Xenozapper equipped before leaving the drop zone. Note. According to Fixit regulations, every pioneer should have access to a means of defense against extraterrestrial threats. Вот такая большая туша с такой маленькой-маленькой головой. Немножко торможение есть. Собираем все, что видим. This consumable possesses minor healing properties. Further analysis required to establish object scanner identification. Так, ягодками можно поправить здоровье. А, забыли одеть ксеношокер, которым придется отбиваться. Third objective. Please familiarize yourself with the resource scanner to find iron. Note, the acquisition of iron is considered essential in preparation for all future objectives. Тут есть и мирные животные, есть и агрессивные. От агрессивных придется отбиваться чем-нибудь. Так, дальше. Нам необходимо найти залежи железа. Сканер у нас пока настроен лишь на железо. 300 метров. Только в той части вижу 3 источника. Так, продолжаем обдирать местную растительность. Ой. Это что? Так, фонарик-то у нас есть? Нет, фонарика пока нет. Подсветить. Так. Все эти кусты и деревья и листья, они пойдут в качестве топлива для нашего генератора электроэнергии. Initial scans reveal coloring properties in the flower petals. Further analysis required. Потерял направление. Двести-триста метров в ту сторону. Ну, в принципе, тут все начинают именно в этой точке. Так, вот это нам тоже пригодится. Тоже
Бериловый орех поправляет здоровье. This consumable possesses minor healing properties. Further analysis required to establish object scanner identification. Вот эти все ресурсы, они невозобновляемые. То есть мобы респятся через какое-то время. Ну, где-то примерно через 6 часов реального времени. То есть там, где вы кого-то убили, может появиться снова. Но респ мобов прекращается в районе постройки. Так, вот, а вот и первая зверюга. Ее падает инопланетный панцирь. Studying the remains of this creature might shed light on how to defend yourself in the future. I recommend analysis. Что он тут охраняло? Известняк. Понадобится. Цветочки тоже можно собрать. Так, вон там еще зверюга. И вот и нужные нам железная руда. Так, иди сюда, зверюга. Бить буду. Хотя, смотря кто и кого, это еще вопрос. Так, это железо. Чистая, но это вот этот сверху стоит, как бы сказать, просто ресурс, не месторождение в виде такого навала. А вот это вот уже месторождение, железная руда обычная. Есть их три типа, с примесями обычная и чистая. В зависимости от этого это влияет на скорость добычи. Так, здесь видим три месторождения. Железо обычное пойдет. Здесь и будем строиться. Так, там что еще тут есть поблизости? Посмотрим. Надерем травы. Вот это все площадь. Так, это еще кто? Как рыбки какие-то. Вот эту всю площадь нам необходимо будет зачищать. Местность от живности и от растительности. Так. Кусты я могу покорвать. А вот эти вот, чтобы их удалить, требуется пила. Ладно, оставим пока. Это тоже на запас. Так, надо что-нибудь сожрать. А то нас уже побили. Так, железо. Там у нас... Железо тут. Известняк там. Так, приступим к постройке, пожалуй. Берем сначала. В
Да, поспешил с постройкой. To complete this objective, the resources salvaged from the drop pod will be consumed. Caution. Ensure the hub is built on spacious open terrain close to the presence of iron sources. Failure to do so will likely result in non-optimal progress. Это все-таки обучалка, и сразу нет всех функций, которые должны быть. Поэтому, пока вот не пройдешь некоторые, так сказать, точки обучающие, полного доступа, так сказать, нету ко всему меню. Так, вот эти вот штуки мы скалываем, иначе сюда нельзя будет поставить автоматическую бурилку, автоматический бур. Чистая довольно много идет, а здесь обычно ее можно продолжать добывать. Так, вот эту штуку тоже спилим. Притормаживание. Это раз в минуту или раз в 5 минут, когда идут запросы на автосохранение. Происходит небольшое притормаживание. Так, вот эти вот кусты пока мы не будем собирать. С целью уничтожить потом вместе с ними и вот эти камни торчащие. Ладно. На первое время все, что нам нужно, мы набрали. Так, вот меню постройки. Хаб. Ну, сейчас не важно, куда его ставить, потому как будем еще переносить. И не раз. Просто сейчас, чтобы было. Congratulations. You have unlocked Hub Feature Manual Craft Bench. Hub Feature Hub Terminal. Fifth objective. Hub Upgrade Storage and Power. Note. The craft bench and hub terminal are essential for progression to the next objective. Поначалу нас опять же ведут по обучалке. Итак, мы получили нашу, так сказать, ядро нашей базы. Так, тут у нас есть верстак, на котором мы можем перерабатывать ресурсы, а также терминал, на котором мы можем грейдить ядро нашей базы, увеличивать его уровни, ранги, тиры, так сказать. Итак, для улучшения нам потребуется, во-первых, 10 железных прутков. Это делается в верстаке. Железные слитки. Перерабатываем. Можно пробелом. Кстати, что-нибудь тяжелое и пробел очень хорошо помогают. Держать не надо. Положил какую-нибудь железку на клавиатуру и пошел наливать кофе или чай. И пусть себе крафтит потихоньку. Перерабатываем всю добытую руду в железные слитки. Ее понадобится ужас как много. Нам нужны прутки. Так, и штук 50 пластин сделаем.
все. Один слиток остался, на пластину нужно два. Зато на пруток. Один всего. Так, улучшаем. Congratulations, you have unlocked hub feature biomass generator, hub feature personal storage, scanner feature copper. New equipment, buildings and blueprints, which can be found in the workshop when built, build menu and craft bench respectively. Sixth objective, hub upgrade construction. Note, connect buildings to a generator for power. Note, buildings such as the smelter require a blueprint to be set. Advice, automate the smelting process and use portable miners for optimal results. Темнеет между тем. Так, мы получили хранилище, ящик, куда можно пока покидать все, что нам не нужно. Дрова не нужны, панцири, цветочки. Так, листики мы пока оставим. Еще мы получили сжигатель биомассы. Это наш первый источник энергии. Сюда можно закинуть. Работает на всем, что горит. То есть можно закинуть траву, деревья, все, что попадет под руку. Биологическое. Но от качества этого ресурса зависит скорость, так сказать, сжигания. Листья будут идти очень быстро. Замучаемся их подтаскивать. Дерево горит уже медленнее. Поэтому пока не будем запускать на листьях и на дереве. Подождем апгрейда до того момента, как сможем сделать биомассу. Это будет уже топливо куда эффективнее. Так, еще мы получили сканер меди. Так, медная руда. Так, там 200 метров. 400, 500, вот ближайшие 200 метров. Где-то там на горе. Ладно, продолжим пока, что нам нужно. А еще мы получили новые чертежи, так сказать, мастерская. Есть верстак, верстак дополнительный. Он не просто так отдельно идет от хаба, от нашего. Его можно поставить дополнительно. Но это в основном нужно для онлайн режима, когда несколько человек одновременно пытаются крафтить. Либо... когда ушел куда-то далеко от базы, можно на месте поставить верстак и мастерскую. Мастерская, она отличается от верстака тем, что в ней делаются немного другие предметы, более продвинутые. Так, нам нужно. Нам нужно портативный бурильщик. На него идет проволока и кабель. А это нам нужно за медью. В любом случае. Ну что ж, погнали за медью. Медь была там. Ага, вон там на горе. Там наверняка есть какая-нибудь живность. Кусачая. Одну вижу. И тут у нас что это, известняк. Скопытился. Так. Посмотрим тут еще, что есть.
где рычит. Забраться можно, наверное, отсюда. Там наверняка до меди просто так не доберешься. Ага, еще зверюга. Игра, не тормози. И дернуться не успела. Ладно. Медная руда чистая, а месторождение обычное. Тоже пойдет. Так, ну добудем. Холостека. Сотни примерно. Идет по две штучки обычные. Эти небольшие пролагивания. Сотня есть. Так, вот с высоты падать не рекомендуется. То есть можно шмякнуться. А вот здесь, по-моему, уже можно спрыгнуть без повреждений. Так. Займемся медным производством. Пока вручную. Ничего такого нету. Так, медь. Так, медь перерабатываем всю в проволоку, поскольку она больше никуда не идет. Только на проволоку. Кабель нам нужен. Немножечко. С полсотни. Улучшаем. Есть еще чем.
Congratulations, you have unlocked Scanner Stone. New buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively. Seventh objective, hub upgrade, conveyor belts. Note, use power poles to expand the power network for optimal results. Note, constructors are capable of constructing copious parts, of which only one type at a time. Так, мы получили конструктор для более сложных изделий. Плавильня. Ясно для чего? Так, электросистемы. Столб, линия связи. Специализированных только хаб. Ладно. Дальше нам нужно будет несколько бурильщиков. Пока что мелких. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Достаточно. Также мы получили сканер на известняк. Ну, у нас тут известняк есть. Его понадобится много. Так, сбить вот эту вот торчащую с примесями. Чистая. Сбить торчащие куски. Двойное месторождение вроде бы. С примесями. Не очень хорошо. То есть самого худшего качества. Так, тут мы поставим три бурильщика сразу. Не тормози. Так, вот такие вот у нас будут тут трансформеры. Давай шурши. Каждый добудет примерно по сотне. Железо. Сюда тоже бурильщика. И еще одного на медь. Тоже и ночь прошла. Притормаживает. Надерем кустов пока на топливо. Одного сюда. Отлично. Так, пусть немножко набурит.
Ну, с полсотни заберем отсюда. Сразу же. Для поддержки штанин по меди. Да, 40 пока что даже не особо горит пока медь. Извините, чуваки, я вас тут застрою. Железо. О, уже набурил. Остановился. Так, весь ненужный хлам пока скинем. В ящик. Слитки. Поехали. Секундочку. Так, все в порядке, приходится иногда проверять. Там кое-что. Альтабуца. Ну, продолжаем переделывать. Всю руду в слитке. Вот у нас уже появилось. Так, цемент, винты, биомасса. Вот это будет более эффективным топливом. Биомасса из листьев пока нам доступна. Отлично. Так, медь идет только на проволоку, все остальное делается уже из нее. А сейчас для постройки базы нам потребуется, ну, просто гора цемента, поэтому первым делом займемся им. А здесь можно весь стек перековывать в пластины, следующие в пруты. Пока автоматизацию не ставим. Так, кабель нам нужен, пока есть вроде. Полтинничек сделаем. И даже стек можно, хотя. Посмотрим, что там нам надо на следующий апгрейд. Две усиленные пластины. Так, 75 обычных. Так. Дайте нам. Дайте нам известняка и железа. Выходить можно также по кнопке E. Не обязательно Escape.
За медью сбегаем позже. Клепаем. Пока все вручную. Нам не хватало железных пластин, а также усиленных, укрепленных пластин. И опять у нас кончилось железо. Цемент переделываем. Известняк в цемент. Так, откуда у меня болтыхаются два панциря? Надо выкинуть из инвентаря в ящик. Они понадобятся впоследствии. Так, еще железо. Да сколько есть. Прутков теперь надо. В принципе, можно уже построить простейшую линию по переработке. Пока что быстрее получается вручную. Так, дайте нам прутков. И дайте нам винтов. Укрепленные пластины. Сделаем их пока штук 9. Так, достаточно. Потянет улучшение, потянет. Кабель, цемент, пластины. Congratulations, you have unlocked new buildings and blueprints, which can be found in the build menu and craft bench respectively. Eighth objective, hub upgrade, additional power. Advice, when planning the construction of buildings, note the placement of conveyor belts. Caution, overloading the power network guarantees suboptimal performance. Так, мы получили что-то новое. Оптимизация. Так, стойка и конвейер. Фундаменты. То, что нам нужно. Стены. Стены пока не особо нужно. У нас есть плавильный конструктор. У нас нет бура. Большого стационарного. Так, фундаменты. Вот этим мы и займемся. Уже почти сотня, сейчас добьют.
из железа. Так, тут что-то новое было доступно. А, пока нет. Так, ну уже хаб начинает походить на здание. Генератор пока один. Уже жилая комнатка появилась. За рабочим местом, спальным местом и сортиром. Но пока анализатора нету. Для образцов. Так, что там нужно дальше? Продолжаем. Четвертое улучшение даст. Вот, контейнер и бур. Сотня пластин, 75 прутков. Так, кабель и цемент можно сразу туда кинуть. Так, сотня пластин. Перерабатываем все, что принесли. Пластины. Сотни пока еще не будет. Так, цемент переработаем. Пока там железо добывается. Известняк в цемент. Место в инвентаре ограничено, поэтому биомассу таскать пока с собой не будем. Зарядим генератор. Ну, пока нагрузки нет, она сжирать тут ничего не будет. Единичка пошла, но на разгон на стартовый, так сказать. Так, даже можно выключить пока кнопочкой. Тут у нас с железом. Так, это не то. Так, слиток. Полсотни пластин есть. Сейчас будет еще столько же. Всего этого нужно невероятно много. Дайте нам пластин. Так, хватит. Этих хватит. Прутков не хватит. Дайте еще железо. Да сколько есть. За медью давно не ходили. Она тоже понадобится.
прутки. И сходим за медью. Так, траву, кусты обдирать пока. Ладно, не надо. Пусть живут. Давай, не тормози. Так, эта штука коптит, но не работает. Так, еще дайте-ка известняка и железа. Обираем все бурильщики. Перерабатываем все это. Нам нужны прутки в большом количестве. Хотя хватит. Пластин у нас совсем не осталось. Медь. На проволоку. Объемы пошли уже больше. Но пока еще возможно это обрабатывать вручную. Но впоследствии будут такие объемы, что никакая ручная обработка уже не поможет. Только полная автоматизация. Так, переработаем все принесенное. Так, цементу еще. Место в инвентаре не вагон. Вот цемента нужно ужас как много будет сейчас. Улучшаем хаб. Чего там не хватало? Прутков. Отлично. К
Congratulations, you have unlocked hub feature, additional biomass generator. New buildings, which can be found in the build menu. Ninth objective, hub upgrade, molecular analysis. Note, to ensure full mastery of skills and equipment, I have been asked to not interfere with this last objective. Good luck. Так, все, на этом обучалка заканчивается, можно сказать. Так, это второй генератор, ну, давайте его обнюхаем, чтобы не горел этот восклицательный знак тут. Что-то такое, как будто в присядку бегает. Ага, есть эмоции небольшие, но это нужны... Они нужны для онлайна. Он присаживаться он не может. Наш игрок, так. И пятый уровень. Последнее улучшение. Получим космический лифт. Дополнительный сжигатель биомассы. Улучшение. Экипировки. Так, нужно 150 пластин и 150 прутков. Но это пока потом. А сейчас займемся первой, так сказать, установкой фундаментов. Уже стационарный. Так вот, буричек есть. Конвейерные ленты, фундаменты, контейнер. Уже имеется все, что нужно для автоматизации. Так, на шестерку навести и кнопочкой. Так, на семерку, на восьмерку. Эти фундаменты, так, здесь. В принципе, бурильщик устанавливается. Так, сориентируем по сторонам света примерно. На север. Или как тут будет удобнее. Так, нам вообще-то вот так сделать бы. Ага. То есть на такие вот плиты, на тонкие, автоматически бурильщик устанавливается. А вот на толстые уже может не встать. То есть скажет, что не достает. Ну, здесь закладываем тонкие. Хотя можно и толстые, пожалуй. То есть оставим место. В центральной части. Фундаменты можно ставить один на другой, если что. Так, вот здесь у нас будет стоять бурильщик. На тонкой плите. Интересно, он встанет или нет. Что, кстати, на него надо? А, у нас все есть. Забираем. Так, тонкую плиту. Встанет? Еще как встанет. Так. Только как буду ставить? Ну, наверное, не сюда. Вот
сюда я его буду ставить. Так, а вот этого не надо. То есть при разборке материал не теряется, он полностью возвращается. Так, там надо кусты ободрать, прежде чем застраивать все это дело. А вот это, кстати, можно использовать как лесенку. Вот такие вот наросты, хотя, может, не эту конкретную, но их можно использовать как лестницы. В некоторых случаях. По этим лианам можно лазить. Тут у нас застраиваем. Застраиваем. Дайте. Бурильщик. Вот иногда он встает так, что крутить его можно только на 4 части. Ну, на 4 отметки. Не крутится пошагово, так сказать. Так как нужно. Не желает. Сейчас сделаем как-нибудь. Вот здесь свободно вращается. Тут не хочет. Нужно стоять он будет вот так. Теперь идем фундаментами дальше. Нам нужен будет цемент в огромнейших количествах. Так, обираем тут весь биоматериал на энергию. Все равно все это будет застраиваться. Так. Дайте нам известняка. Первую автоматику мы поставим здесь. На добычу цемента. Железо нам пока на данный момент не очень горит. Освободить инвентарь немножко. Появилось что-то новое. Биомасса из дерева. Вот это... Ну, ее больше получается из дерева, чем из листьев. Все железо перерабатываем. Прутки у нас есть, пока что нужны пластины. Их очень мало.
Дайте нам пластин. Идет два слитка на одну пластину. Расход тоже очень важен. Да, будем все это дело автоматизировать. Так, что нам еще нужно? Так, что там по ящикам в подсобке? Дерево у нас есть? Есть. Листики пока не нужны. Перерабатываем. Биомасса дерева. Все. Все туда же. Чтобы освободить инвентарь. Так, сортировка. Так, что я хотел дальше? А дальше я хотел тянуть фундамент до цемента. Подъемчик. Интересно, насколько здесь надо будет поднимать? Наверное, так. Этого, надеюсь, будет достаточно. Что он прыгает, как летает. Какая там чужая территория? А, этот мешается. Маловато. Поднял. Не тормози. Да, поднял. Маловато. Еще надо. Разобрать, собрать. Разбираем все это дело. Столько не нужно. Перестраиваем. Сразу же. Так, вот здесь у нас пойдет подъем. Так, вот эти уже не нужны. Подъем надо не на один блок, а на полтора. Прикинули, сколько чего надо. Вот так. Тут тоже, наверное, все будет застраиваться. Еще на полблока. Да ставь все ты куда нужно. Притормаживает. Вот так.
Вот, теперь я всю эту перекрою. Площадку. Эту площадку теперь перекроем. 33 осталось. Маловато будет. Так, собираем все это дело. Инвентарь-то влезет. Взять все. Опять тормозит. Так, вот это вот тоже можно разобрать. Здесь слишком получается. Хотя у нас тут встанет большая фигня по переработке. Большая линия. Дайте нам еще цемента. Так, бурильщик нам потребуется только один, остальные пока выложим. Снова спускается ночь, так. Тонкую плиту здесь можно уже толстыми. Секунду, ободрать. Самому в эти ямы потом не проваливаться. Так, площадочка получилась не очень большой. Ладно, бурильщик. Эй, а чё не встает? Слишком перекрыл. Где именно месторождение, надо понять. Где-то лишка перекрыл. Так, здесь надо из тонких. Толстые не пробивает. Эй, останавливайся. Да чё ему не хватает? Где ж тут перекрыто? Вот месторождение. Об
обычно пробивал такую плиту. Во. Так, ставится как нужно. Так, а как нам нужно? Да, ставься ты как нужно. А нужно нам, наверное, так. Дырки можно закрывать. Выход у него уперся. Так. Здесь у нас пойдут разделители на несколько крафтилок. А пока что поставим конструктор. В нем делается у нас цемент. Здесь их будет несколько. Две штуки влезет, влезет. Площадочка получилась не очень. Можно еще сместить будет. Ладно. Пока что первый мы воткнем сюда. Дайте нам конвейер. Так, и нужен... Так, цемент еще есть. Нужен контейнер для этого дела. Контейнер для цемента будет пока стоять у нас тут. Так, ленту. Нет, так через пол издевается. Стойку, поскольку здесь возможно будем со временем и ездить. Так, если так влезет. Да, влезает. Тут стойку выше. Ходить под ней можно было. Так, первая линия есть по производству цемента. Чего не хватает? Энергообеспечения. Соединяем проводами.
Так, хаб теперь надо перенести куда-нибудь поближе сюда, наверное, пока что. Так, но разобрать его это будет жесть, поскольку тут очень много мусора. Хотя влезла. Так, биомасса из генераторов. Долой. Должно влезть, должно влезть. Разобрать. Влезла. Так, это пока пусть там стоит. Так, переносим хаб. И оба вот сюда пока что. Влезет? Влезет. Цемента маловато. Где можно урвать? Где не нужно? Вон там пока не нужно. А вот здесь нужно. Уже лучше. Вот это, наверное, не нужен. Тут один. А вот там нужен, иначе не подберусь. Достаточно. Так, опять тут придется все обнюхать, все облапать, чтобы эти значки не горели. Туда дрова не нужны. Так, анализатора у нас пока нет. Так, а что тут свалился-то? Все в порядке. Столб. Электростолб. Ну, куда-нибудь сюда. И второй здесь нужен. Потому что от каждого идет собственный кабель. А точек крепления мало. Заводим нашу тарантайку. Попер. И тут тоже загрузим. Но пока выключу. Мощности нам хватит. Так. Работает? Заработало. Бур пошел. А, не указал я ему, что делать. Цемент нам, пожалуйста. Пошел? Пошел цемент. Наша первая линия по добыче цемента. Цемент поехал. Так, теперь можно... Вот цемента нам нужно сначала будет очень много, чтобы вот это все закрыть. Так, давно за медью не ходили. Добывать железо, если понадобится, можно просто кинуть сюда кабель. И он сотню набурит сам. То есть под плиты лазить уже не нужно.
Так, а вот теперь очень актуально ободрать кустов. Так. Двое. Раз. Два тебе. Три. Четыре. Один ушел. Где второй был? Они тут не просто так. Раз, два, три, четыре. Ушли. Они тут охраняют пещерку. Ну, туда пока не полезем. Искать приключений на пятую точку. Этим, а именно поиском приключений, займемся попозже. Нам бы сейчас производство организовать. Самое начальное хотя бы. Цемент у нас идет. Биомассы надо наклепать. Ее понадобится приличное количество. Панцири, цветочки, это все пока туда. В ящик. Так, что нам надо дальше? Меди надо. Пошли за медью. Я вроде туда и шел, только не дошел. Лесенку. Пусть пока шуршит дальше. Позже тут поставим автоматическое производство. Сразу будут катушки делать. Наше самое главное. Главный ресурс – цемент. Потому как нам нужно строить фундамент. Застраивать тут все. Такую чужую территорию. Так, это все хаб еще не раз будет переноситься. Так, как у нас выработка 20, потребление до 9 мегаватт. Нормально. Второй загружен, но не включен. Медь переработаем. Конечно, запустить линию по железу. Пусть будет. Сейчас займемся. Хаб мы будем отсюда убирать на другое место. Меди наклепаем.
хотя бы займемся автоматизацией железных слитков. Тоже времяночкой. Так, для этого нам понадобится плавильня. Лента. На это не то. Так, конструктор пока ставить не будем. Поставим контейнер. Так, электричество. Будет у нас тут уже, наверное, стоять на постоянку. Того не надо, того не надо. Вот так. Пошел. Здесь у нас. Дайте нам железо. Пошел. Так, забурился? Забурился. Руда пошла. Слитки поехали. Отлично. Ну, потому что из слитков я еще точно не знаю, сколько потребуется пластин, сколько прутов. Удобнее пока в слитках, пока нет разделителя для конвейера. Сколько нужно будет, столько вручную и наклепаем. Так, цемента на 30. Меди у нас есть. Цемента нифига нет, пластин и прутков нифига нет. Так, цемент. Уже там что-то наклепало. Цемент есть. Так, пластин и слитков. И... слитков, слитков. Маловато пока будет. Пластин и прутков. Бурильщика. Да, не быстро, но зашуршало потихонечку. Цементу шуршит. Давай 12-й. Я еще пару фундаментов поставлю. Так, вот в эту сторону, потому что сюда буду переносить хаб. А там наверху что-то светится. Доберемся. Еще листиков надерем по дороге. У нас светилось. Ага. Ты кто? Энергослизень.
This semi-slug seems to emit weak potential energy from its crystalline shell. Further analysis of crystals required to determine application. Энергослизнями можно будет ускорять наше производство. Так, ты кто? Птичка. Что тут забыла, птичка? Лети отсюда, пока я тебя не застроил. Так. Что тут у нас с железом? Слизняка пока в ящик. Древесина, трава. На биомассу. Так, пластины. На самом деле нам и того, и другого. И немножко слишком дохрена. Всего этого нужно. Так, ну, апнем хаб. Так, можно вручную даже поклепать, потому что у него, наверное, уже переполнение. Нет. Ну, идет небольшое переполнение, но не очень быстро. Лента медленная. Первого уровня. Не успевает отправлять. А этот не успевает клепать. Вот где сотня. Вот эту сотню заберем. На переработку вручную. То есть идет переполнение бура, переполнение плавильни. Пока добываем ресурсы больше, чем можем переработать. Но это временно. Добьем хаб до 5 уровня. Прутки. И пластины всего понемножку. Добил. Так, еще пластин надо. Это штук 70. На них идет вдвое больше. Так, это только половина. Нужно еще столько же. Пять еще нахватаем, 5 штук. Вот так. Хватать можно прям с ленты. Вот теперь всего должно хватить.
Музыка тут, кстати, из No Man's Sky. Это же очень и очень похоже. Так, 70 пластинок наклепали. Есть контакт. А что это было? Congratulations. You have unlocked PUP feature, molecular analysis machine, also known as the MAM. Building, biomass burner. Building, space elevator. Equipment, object scanner. Equipment, beacon. Additional hand equipment slot. Motivational message. Congratulations, you succeeded in every provided task. On behalf of Fixit Incorporated, I thank you for your current and future service. Additional knowledge. The hub terminal has been converted to give access to milestones there to ensure you progress along Fixit approved protocols. Additionally, the MAM provides the opportunity to send samples of xenobiology and other materials I deem relevant to R&D in exchange for appropriate rewards. Note. Future developments should be aimed at constructing the space elevator and thus initiating project assembly. Good luck. Итак, у нас появился анализатор, которым мы будем исследовать все это дело и получать новые рецепты. Также космический лифт. Космический лифт позволит расширить. Получить следующие тиры ранги. Вот. Эти все закрыты. Пока доступен ранг 1, ранг 2. Можно их изучать в любом порядке. Что нужнее. Но, например, нельзя сначала изучить цепную пилу. Потому что она не будет работать без биотоплива. То есть это зависимые вещи. Одно без другого работать не будет, поэтому изучать необходимо все. Так. А сейчас нам нужнее. Ну, разумеется, вот это и вот это. Конвейерные разветвители. Вот они уже позволят строить разветвленные структуры, ну, то есть производить параллельные одновременные пластины, пруты и винты и все что хочешь. То есть от одного бурильщика распределять на несколько крафтовых линий. Так, затем вот это вот очень полезная штука, помостки. С помощью них можно добраться на любую высоту или спуститься в любое щели. Перебросить мостик. Куда угодно залезть. Итак. Так, что тут у нас по биомассе? 71 уже. Полторы сотни почти ушуршал. Так. Кинем. Так. Цемент тут у нас. Сколько уже накопилось? Стек. Нормально. Так, фундамент. Все. Потом сначала в эту сторону. Сюда я хочу поставить хаб. Он не торчал на дороге.
нет, что потом разберем. Ну ладно. А на сегодня, пожалуй, все. На этом закончим. Всего хорошего, всем пока!